Всем привет, дорогие друзья! С вами Камин Дом. Сегодня будем рассматривать электрический камин от ирландского производителя Dimplex. Кассета 500 с дровами. Погнали! Эта модель популярна с 2016 года. Единственная от производителя Dimplex, которая совместила в себе эффект реального пламени технологии Optimist и звук. Начнем, пожалуй, с того, что данный камин не требует к себе сверхтщательного внимания. Для его установки не требуется сложный монтаж, а в качестве топлива вам необходим лишь доступ к розетке и фильтрованная вода. Но обо всем по порядку. Очаг кассета 500 встраиваемый. Он может быть интегрирован в нишу в стене или в подходящий портал. Также может быть использован любой вариант декоративного обрамления. Учитывая особенность конструкции, в комплекте с очагом идет дополнительное свободное полено, благодаря которому можно выстроить из большого количества очагов бесшовную линию огня, что увеличивает вариативность применения и оформления данного устройства. В кассете 500 реализована технология Optimist. К такому пламени можно буквально прикоснуться. Эффект создается за счет встроенного парогенератора. Под муляжом дров расположен резервуар. В него мы заливаем воду, которая благодаря парогенератору преобразуется в пар. Он поднимается вверх, грамотно подсвеченный галогеновыми лампами со специальными светофильтрами, имитируя тем самым горение и дым. Верхние слои подсвечиваются менее интенсивно, чем нижние. Такая система и создает реалистичный образ камина и эффект присутствия. Отличительной чертой данной модели от серии кассета является то, что дрова оснащены диодной подсветкой. Также данную модель можно подключить к водопроводу. За счет этого нам не придется регулярно заправлять бак. Управление камином осуществляется с помощью пульта дистанционного управления через Bluetooth. В функционале устройства есть возможность контроля интенсивности пламени и включения звукового эффекта, имитирующего горение и потрескивание дров. Из преимуществ данного очага можно подчеркнуть использование технологии Optimist. В процессе эксплуатации увлажняется воздух, что положительно сказывается на микроклимате помещения. Уход за таким камином достаточно прост и не требует особого специализированного технологического обслуживания. Корпус устройства достаточно протирать влажной тряпочкой, но важно предварительно отключить его от источника электропитания. Воду для работы очага стоит использовать исключительно фильтрованную, причем для очистки можно применить самые простые фильтры. Также периодически необходимо совершать чистку поддона, бака и воздушного фильтра. Частота напрямую зависит от жесткости воды. В случае с жесткой водой нам необходимо будет чистить раз в 2 недели. В качестве моющего средства мы можем использовать обычную жидкость для мытья посуды. Соблюдение несложных правил продлит срок службы вашему камину. Остались вопросы? Пишите их в комментариях, мы поможем вам в них разобраться. А также ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал, здесь говорят правду о каминах.